Ручная макалка для одной кассеты. Вот такие кассеты. Здесь можно удобно наматывать, когда она здесь висит. Все. Игорь, покажи, как она макает. Все. Крепление, ролики. Оп. Еще раз покажи. Оп. Оп. Все. Покажи, как она снимается. Все, там она снимается. Все, ее можно снять. Все, она телескопическая. Ее можно регулировать, делать свечи любой высоты. Все. Так.